Приветствую всех зрителей и подписчиков канала. Сегодня у нас будет распаковка посылок от подписчиков. Планирую распаковать две посылки. Вот даже с прошлого выпуска, точнее с прошлого фильма, даже стол не убрал. Времени не было просто абсолютно никакого. Вот. Решил сделать две распаковки. Во-первых, почему? Потому что много было комментариев, чтобы не было пропусков между сериями, потому что многие подсели, короче, каждый день смотрят. Это раз. Во-вторых, я не смог, как говорится, проигнорировать объем работ, которые мне доверили подписчики, поэтому вообще хотел сегодня пропустить, вообще, в принципе, ничем не заниматься, но пришлось все равно, как говорится, вклиниться в работу, и будем распаковывать посылочки. Так, вижу письмо. Оп. Так. О. Карта вже подвернута була, коротше. Доброго дня, Володя. Хотів би побачити відеорозбір посилки. Можу почекати. Сортував максимально, але не все знаю на 100%. Срібний контакт не вийшло зняти з міді. Можливо, інші посилки будуть цікавіші. Успіхів і терпіння вам. Дякую велике за листа. Будем сейчас, короче, обрабатывать эту посылочку. Так, ну алюминия прилично. Блин, а я весы не взял. Ну ладно. Сейчас я туда ее разложу просто. Как говорится, разгребу. Так, это на проверку. Платы. Алюмаз, магнитится что-то. А что магнитится? Короче, одна металлическая маленькая железячка магнитится. Я этот вопрос проигнорирую, как бы. Ну вот, ничего страшного. Вот такие чипики, память, мобильные телефоны, нерш 850 грамм. Ну, к сожалению, не нерш. К сожалению, чермет. Я на искру проверю, если искра будет, значит это чермет. Так. Вот. Подписчику советую обзавестись магнитом. Хотя, возможно, магнит есть, но просто не доглядел. Человек не промагнитил. Ну, всякое бывает, конечно. Так, платы. Ну, такие вот платы можно было не ложить в посылку без ну, распаянные. Вот. То есть я распаянную зеленку, я ее просто не беру, поэтому я ее отложу. Отложу ее куда-то. Ну, в принципе, не надо было это все ложить сюда в плане вот этих плат распаянных. Я их посчитаю. Ну, не знаю, напишу сколько тут, может, пару килограмм. Короче, 50 гривен просто доплюсую от себя. Но вообще не надо было этого делать. Вот. Это полный распай называется. То есть, как бы... Ну, зато, если я на этом акцент не ставил, то другие зрители уже будут знать. Хотя многие знают об этом. Так, лигатура еще какая-то. Нерш. Ну, не нерш это, наверное, скорее всего.
Да, это железо. Обычная железячка. Так. Это тоже сейчас проверим. Тоже железо. Ну, по искре видно. Так, коробка не нужна. Вот. Значит, что мы делаем дальше? Я, наверное, начну с мелочи. Вот. А этот самый, как оно называется? Крупная уже металл в конце взвесим. Так, оперативная память пустая. Мы ее откладываем. Так, это у нас АЗУ. АЗУшка вот такая по 4 гривны грамм. Это у нас мосты. Тут у нас разъемчики. Сейчас покажу разъемы, которые приемные, а которые не приемные. Так, что у нас тут получается? Ага, понял. Короче, разъемы жестких дисков. Вот такие вот. Подписчик мне когда фотку скидывал, он фотографировал так, и я перепутал эти разъемы с другими. То есть импортные разъемы, ну, ГДРовские, по-моему. Вот у них вот так вот похожий контактик, он у них выглядывает. Вот. А это получается обычные маленькие разъемы Сейчас покажу, с чего это. Это у нас в эту историю, короче, они вставляются. Вот так вот тут, хоп. То есть со шлейфа разъемы, они неприемные, к сожалению. Ну, с меня Магарыч, что я перепутал, не доглядел. Вот. То есть, в принципе, здесь все вот эти разъемы, они все непроходные. Вот. Полностью. Ну, компьютерная вот эта лигатурщина. Дешевая очень. Ну, а это ножки с таких разъемов. Короче, я от себя там доплюсую что-то, чисто, чтобы не расстраивался подписчик. Вот. Потому что я уже чувствую себя виноватым. Так, это у нас что? Это латунь обычная. Так. Припой. Жесткий припой. Сейчас достану. Очень жесткий припой. Короче, такой припой будет 300 гривен килограмм. Вот. Что у нас еще имеется? Платы мобильных телефонов. Так, тут у нас алюминий. Так, еще зеленая плата. Я так понимаю, пустая. Да, она распаянная, короче, вся полностью. Вот. Подписчик по моей методике все сделал, решил все снять. Ну, я думаю, выгода будет хорошая в том, что подписчик это все поснимал. Так, будем взвешивать сейчас все эти дела. Кулечек сейчас взвешу. Кулечки хорошо, что все одинаковые. Кулечек, наверное, тяжелый. Так. Граммы. 2,65. Тарим. И кулечек нам не нужен. Значит, чипы оперативной памяти по 4 гривны. То есть получается чип АЗУ 13,2, короче, не помню, какая цена там была. Короче, на 4 гривны помножу. Вот. А это дешевый чип. Чип обычный 50
3,4 на 2,5 считаем. Так, плата мобильных телефонов. Ну, тут все вперемешку, короче. Ну, минус пакет грамма, наверное, грамм 5. Кулек. Ну, ориентировочно. Ну, короче, 40 грамм. 40 грамм. Тут телефоны, ну, вперемешка. Там получается пару телефонов таких, пару таких. Короче, запишем это дело. Запишем телефоны. 20 гривен. Вот так вот сделаем. Короче, совсем мало телефонов тут. Так, телефоны убираем. Что у нас тут еще? Латунь. 200 грамм латуни. Латунь равно 200 на 19. Это у нас 38 гривен латуни. Так. В принципе, и весы, наверное, не понадобятся. Мне кажется, я с этими весами справлюсь очень даже. Так, алюминий 470 грамм. Короче, алюминий пишу 23 гривны. Есть. Теперь можно припоя взвесить. Припоя у нас получится на припой 65 гривен пишу. Есть. Медь. Меди много. Медь мы взвесим на этих. Так. 750 грамм пишу. Медь равно. Это у нас получается 160 и 80. 240 гривен. Есть. Такое дело. И алюминька вот такая еще. Получается у нас кило 200. Пишу плюс 9, плюс 55 гривен. Все, это у нас есть. И остался последний кулечек. Последний кулечек. Кулечек. Так, это на проверку. Процессоры и мосты. Короче, дорогие мосты. Хорошие. Раз, два. Такие вот, короче. 27,5 грамм пишу. Мост равно 27,5 на 9. И процики 2 по 30 и 1 за 10 пишу. ЦПУ равно 70 гривен. Так. Это и есть. Так, серебро и радиодетали. Короче, что у нас по серебру? ТВ-1.1, ТВ-1.2, ТВ-1.4. Контактная группа. Так, вот эти пластины, это у нас не серебро. Вот эти вот, где контактные эти стояли, это просто обычная латунь. Так, это мы убираем. А это мы взвесим. У нас получается 2,4. Это чистое. Пишу серебро 2,4 умножить на 37. Так. Забираем в пакет. В общем, гантельки с отверстием — это признак того, что это приемные. Так. Что у нас тут еще? Контакты на меди, короче, контакты. Ну вот с медной вставкой. И вот контакты на меди. Так. Так, кулечек похожий. Ну, похожий. Короче, тарим.
Ну, плюс бумажечки. Короче, пишу на MIDI 4 и 2 будет на 11. Есть. Так, что у нас тут? Импортные деталюшки и пару нормальных. Так, вот это КМ-ки магнитные. Это микруха импортная. Это импорт. Ну, вот эти вот штучки, короче, лазеры, это импортные. Вот, короче, они нас не интересуют, как бы. Вот. И полубочонки магнитные 19 штук. Пишем 19 на 1,3. 8 и 18. Ну, полевичок и КТ пластмасса. Пишу плюс 8 и 18, 26. И все, в принципе. Вот тут у нас будет общая сумма. Это у нас первая. Так. Иду за второй. В конце подобью первую. Так, в общем, продолжаем нашу передачу распаковок. Тоже подписана коробка вверх. Это очень хорошо. Вот, это у нас Дмитро Валерьевич, Мисто Берестин. Так. Письмо. Так, поработать не дадут. Так, карту закрываем. Второе письмо у нас. Доброго времени. Первый раз на обзор посылочку собрал. Вроде все по фэншуй расфасовал. Большой zip-пакет с лигатурой, латунь, бронза. Некоторая часть, возможно, посеребренка. Остальное вроде визуально узнаваемо. Фотоаппарат в подарок. С уважением, Дмитрий Техник. Дмитрий Техник, подписчик, он все время комментарии оставляет, он так в ютубе и подписан. Кстати, такой вопрос тоже для зрителей. Кто вообще когда-нибудь там на онлайн приемке отправлял посылки? В комментарии напишите, просто интересно мнение услышать вообще, как вам вообще это новшество все, которое появилось относительно недавно. Что-то я не могу понять, как оно. А, вот еще, да, так, короче, все запаковано. Как этот. Ладно, сейчас я кулек достану. Запаковано капитально, конечно. Так. О, мосты. Металл. Медь. Еще лигатура, короче, какая-то. Свинец, победит. А, фотоаппарат. Так, все, кулек пустой. Вот такой фотоаппарат, короче, в коробочке. Подарок. Ну, может, как-нибудь можно будет разыграть. Фотоаппарат сейчас покажу. Что это за подписчик фотоаппарат подарил. А вот такой вот. Объектив триплет 69-3. Ну, фотоаппарат уже такой покусанный, конечно, ржавчина. Ну, вообще в фотоаппаратах объективы ценятся, но и в объективах особо не разбираюсь. Если кто разбирается, напишите в комментарии. Объектив такой, он вообще, ну, ценится вообще среди любителей объективов, или это объектив неценный. Просто я не разбираюсь в объективах.
Ну, упаковка прикольная такой. Винтаж, короче. Так. И что я тут понавыкладывал? Интересно, вот эти весы медь потянут или нет? Я не помню, насколько они килограмм, редко ими пользуюсь. Так. Стола не касается. Надо, чтобы наверняка стола не касалось. Ну, берут они, наверное, до 5 килограмм, скорее всего. Прикольно. Как вариант, можно ими взвешивать. Как бы это сделать? Хочется на них взвесить, чтобы за большими весами не идти. Хочется реально. Сейчас кулек просто вот так вот сделаю, чтобы оно не посыпалось ничего. Во. О, вот так вот супер, четко. О, нигде ничего не касается. Главное, чтобы нигде ничего не касалось. Короче, 2 килограмма. Не знаю, видно оно, не видно. О, сейчас видно нормально. 2 килограмма 77. Ну, короче, 2 килограмма 50 грамм вес. Надо сразу записать. Тут бардак уже на столе. Медь 2,05 на 320. Есть. Так. Латунь. Латунь. Еще латунь. Мелочь всякая, короче. Все подряд. Не, ну может какие-то есть посеребренные здесь лигатурные части, но я не рискну такое выбирать. Точнее, не то, что не рискну, не осилю. Мне он вчерашнего хватило. Так, сейчас пусть экран потухнет, а то вес не видно. Вес 2,398. Так, давай, тухни. 2,390. 2,400 пишу, латунь. 2,4. Сейчас там еще есть латунь. Такая крупная. 673 грамма. Короче, 0,67. К латуни еще. Так, что у нас тут? Так, это лигатура крупная. А это лигатура мелкая. Посеребренка подписано все. А это лигатура очень крупная. В общем, вот такая крупная по 350. Ну, это не прям крупная считается. Если прям совсем крупная, то там вообще чуть не насильно она дороже будет стоить, чем латунь, допустим. А такого еще, в принципе, формата она существеннее дороже. Пишу латунь, лигатура. Это у нас 360 грамм на 350. Так. А это мелкая лигатура. Мелкая у нас 290 грамм. Пишу латунь, лигатура 0,29 на 450. Такая пойдет. Вроде нюансов никаких нет. Не, могут, конечно, какие-то минимальные быть. Вот. Но, в принципе, ничего страшного. Так, что это у нас? Свинец. Свинца 720 грамм. Пишу свинец 0,72 на 50. На 50. Так, есть свинец. Победит. Победит, проверить надо, конечно. Нет, тут его немного, но проверить надо. Так, вот это победит. По весу легко определяется, по весу. Керамика, она легкая очень. К примеру, ну если взять такую пластину, ее вес сейчас будет грамм 18. Не, 10 грамм. Что-то я переборщил. То есть вот это, скорее всего, керамика может быть. Вот, потому что
Вот, допустим, да, такая же, только еще и сильно обломанная. 11,6 с тем учетом, что огромного куска пластины нет, видите, поэтому вот это, возможно, керамика. Вот. Ну, на таком весе я, в принципе, ничего особо не сбрасывать не буду, грубо говоря, скажем так, 280 минус пакетик, и, ну и минус там, ну, короче, напишу, победит 0,27 на 500 гривен килограмм победит у нас стоит. Так, что это у нас? Так, у нас тут чипы. Unix, Samsung, так, это оперативка старая, это радиодеталюшки, это чипы дешевые, так, короче, 64 грамма, чип 64 на 2,5 есть, так, оператива 12,5 будет оператива, ну, грамм на пакет, пишу, АЗУ 12,5 на 4. Так, процики и мосты. Так, мосты все дорогие, с материнок. На пакетик грамм 40 минус пакет, пишу, мост 39 на 9. 39 на 9. Так, все есть. И процессоры. Так, процессоры крышки сняты, поэтому их можно на вес, в принципе. 70 грамм, короче, пишу. ЦПУ 70, не, лучше вот так напишу, 0,07 на 1800 за кило. Так, РС-ка какая? 301, 50 гривен. Я их туда не списком буду писать, я их просто... Так, эти весы нам не нужны, нам граммовки будут нужны. Точнее, не граммовки, а миллиграммовки. Так, в общем, пишем 50 плюс 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, это корпус с вот этой. 7,8, 56. Потом полубочонки. 1, 2, 3. 3, правильно? Это не полубочонок, это диод. Так, 3, 4. Короче, 6 гривен. Потом, вот еще одна какая-то пластмасса. Плюс 8 гривен. Так, это диоды. Ну, диоды, в принципе, посчитаем их. Не знаю, как мы их посчитаем. Это, конечно, не полевики. Вот. Еще 2 полубочонка вот я пропустил. Короче, еще напишу 3 троячук. Так, это импорт какой-то. Неинтересно нам она. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Короче, 17 на 15 напишу. По 15 гривен посчитаю, потому что тут только 2 полевика, все остальное светодиоды. Так, и нам нужны весы. Так, чтобы взвеситься зеленую КМ-ку. Так, зеленка. Грамм, наверное, будет. Да, грамм пишу. Плюс 48. Тара. Теперь оранжевая. Оранжевая 1,55. 1,55 на 38. И плюс
Плюс вот такая еще. 3 на 4 гривны, короче, окукленная еще. Ну и все, в принципе. Закончили мы с посылочкой. Это у нас вторая. Вот тут будет общая сумма в окошке. Сейчас это быстренько подобью и вернусь. Так, в общем, закончил я подбивать наши посылки. Вот это 100 гривен, это за мои косяки я добавил. Вот, это, ну, то, что там платы, плюс те разъемы, что я сказал, что они не катят. Хотя я подписчику до этого сказал, что это оно, но я просто перепутал их с другими, поэтому так бывает. Плюс 100, короче, плюсую. Получается, по первой посылке у нас вот подсчет. По первой посылке 1230 гривен. По второй посылке у нас получается 2262 гривны. Это у нас общие подсчеты посылки. В общем, что хочу сказать. Всем спасибо, что посмотрели выпуск. Вот. Так, камера что-то у меня вообще съехала. Вот так вот должно быть. В общем, всем спасибо, что посмотрели сегодняшний выпуск. Надеюсь, я не загрузил вас очень сильно данным видео. Вот. Надеюсь, видео было полезно. Вот. Я про подписчиков не забываю, поэтому даже с тем учетом, что я очень сильно не хотел снимать видео, ну, в плане того, что вчера было очень длинное, думал, может, один день пропущу, как бы, чтобы, ну, чересчур, да, большое, 3,5 часа. Вот. Ну, думаю, лучше выложу, пойду сниму и выложу распаковки, потому что, во-первых, чтобы не накапливалось, во-вторых, что многие пишут, как бы привыкли каждый день смотреть, поэтому решил тенденцию не рушить. Вот. В общем, всем спасибо, что уделили, грубо говоря, практически час своего времени на просмотр данных распаковок. Желаю всем хорошего вечера, приятного просмотра и всем пока.